Jaha Bhagavato Pada Vaishnavera Stane Anta Asrayakara Chaitanya Chara Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadara Sri Vasadi Gauravaktamina Hare Krishna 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 Hare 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 Rama Hare Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare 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 Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare Ananya Lila Maya Vigraya Hemavadibhyo Chavi Sunnaraya Tasme Mahaprema Rasa Pradaya Sri Chaitanya Chandraya Namo Namaste Sri Chaitanya Chandraya Namo Namaste Sri Chaitanya Chandraya Namo Namaste Om Namo Bhagavate Vasudevaya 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 Hare Krishna. Krishna's good day. Welcome Hare Krishna. to all Пожаловать our honorable guests. наши Because I don't know your name yet, so I just почтенные гости. yeah. Я не знаю, как вас зовут. So maybe you can introduce your name first. Может быть, вы можете представиться. My name is Ekaterina. Who? My name is Ekaterina. Sikirira. Екатерина. Ekaterina. I'm from Russia. Russia, yeah. How long you been in Bali? 5 years. Oh, 5 years. Oh, Уже 5 лет на Бали. how you like? Нет, на Бали. Sorry. На Бали 2 weeks. 2 weeks. 2 недели на Бали. Practicing. Oh, practicing Hare Krishna. Hare Krishna. 5 years. You already get initiation? No. Not yet. Yeah. It's nice to meet you. Nice and welcome to our place Добро here. пожаловать к And нам в гости. yeah, Hare Krishna. My name is Anna, Anna. Yeah. and I'm here with my mom. Uh-huh. Yeah. Анна. Nice. Yeah. Меня зовут Анна, и я пришла со своей мамой. How long you been in Bali? It's already 3 years. 3 years. Yes, this July was our anniversary with this island. Уже 3 Oh, года. July is anniversary of your birthday. Which date? I did many things, and No, I mine. believe- Your birth date. Same. Uh, What do you mean? So you said that July is your birthday. No. Oh, July yeah. it was 3 years. Oh, 3 years in Bali. Yes. Yeah. Where you stay in Bali? Now I live in Sukhavati, Sukhavati. and before I lived almost everywhere where tourists. Chanko, Yeah. Uluwatu, Ubud. Yeah.
Yeah. So, yes, and my mom, what is your name? Hari Krishna. Yes, Hare Krishna. My name is Dana. Dana. It's nice name, like Sanskrit name Dana. Dana means wealth. Yeah. You also 3 years stay here? Actually, my mom, she came first time in pandemic time. She studied here, and she came back to Russia almost 1 year and a half. Mm. And now we're here together. Yeah, yeah. My mom, she will stay here 2 more weeks, and I will stay till October. I decided to close my story with Bali for now, And then going back to Russia. Which city? So, both of you will go back to Russia? What? You will go back to Russia? Yes, yes, in October. And where I'm from, it's a hard question. I lived in St. Petersburg, Moscow, like Moving. my mom now she's living in Sochi. So we have an amazing temple there. Uh-huh. Храм. South of Russia. South Russia. practicing Krishna consciousness. How long you been practicing? 1 year. 1 year. Yeah, my mom she's I will share. My husband. Yeah, nice to meet you. Hope you will be happy in Krishna consciousness. So we're practicing together this Krishna consciousness. Yes. So for this meeting, we will discuss about Sadhu Sangha Krishna Nama. Yeah. Sadhu Sangha means we meet among the devotees. Yeah. Вам нужен перевод, да? And Хорошо. as a devotee, our activities on the Krishna Nam mean chanting holy name or singing like kirtan or hearing Krishna Katha like that. Сегодня мы будем обсуждать саду санги Кришна Нама. То есть большинство преданных мы занимаемся тем, что мы воспеваем Святое Имя, слушаем Кришна Катху и так далее. In this world, everyone like to associate with each others. Yeah, only a few people they want to be lonely. Yeah, not associating with any other people or like that. But mostly, we are we call makhluk social, mean social human being. Yeah. В этом мире всем нравится общаться друг с другом. Только That mean- редкие люди любят быть в одиночестве. В основном все социальные существа. Yeah, that means we cannot stay alone. Yeah, we always want to associate with other people or other person like that. Yeah, Значит, because during association we'll get some happiness. Yeah, we can share our experience, or if we have problem, also we can share, and also we got some some suggestion how to come out from our problem like that. это значит, что мы не можем быть в одиночестве. Нам все время нужно какое-то общение, и в этом общении мы можем получить поддержку и решение, как нам преодолеть какие-то проблемы, решить какие-то проблемы. So, in this class was by our Guru Maharaj. In Kali Yuga, we are very strongly bound by Maya because it has become our dharma to measure everything, limit everything. So that means in this material world, we are influenced by three modes of material nature. Sattvam means goodness, Rajas means Napsu in passion and ignorance. Нас. Accordingly, then we will got the bondage of, and also because of this limit association or limit of our consciousness, we limit everything according to our consciousness like that. То есть в этом мире
мы находимся под влиянием майя, и мы под влиянием, то есть если конкретно под влиянием вожделения, жадности, гнева, и в конечном счете это ограничивает нас. То есть в зависимости от уровня нашего сознания, то есть это как бы ограничивает нас. Yeah. And then, yeah, how we can get association, yeah, so that by that association we can lift up our consciousness and to associate among the devotees and to get God consciousness or Krishna consciousness. Как нам получить такое общение, которое позволит нам возвысить наше сознание, с помощью этого обрести сознание Бога, сознание Кришны? Yeah. Here also mentioned that unless we get free from Maya's bondage, we cannot see Bhagavan is unlimited. Здесь говорится, что пока мы не освободимся из рабства Майи, мы не сможем увидеть, что Верховный Господь безграничен. Yeah. And now the question is how we can free from this bondage. Другой вопрос состоит в том, а как нам освободиться от этого рабства? Yeah. We can free from the bondage of this material nature only possible by the association of sadhu. Мы можем освободиться от рабства материальной природы только благодаря общению с саду. Sadhu sange Krishna nama ay matra chaye samsara ji nite ara kona vastu nae. The meaning is that there is no other way to become free from this bondage. Смысл этих стихов в том, что нет другого пути освободиться из этого рабства. One can attain freedom from the world of birth and death only by chanting Krishna's name in association of pure devotee. Человек может освободиться от рождения и смерти, только воспевая имя Кришны в общении с чистым преданным. Yeah. So because our devotee also cannot understand English, I have to explain also in Indonesia a little bit. So di dunia material ini kita diikat oleh triguna, karena ikatan triguna ini menyebabkan segala sesuatu, pandangan kita, konsep kita, segala terbatas, ya, sesuai dengan pengaruh triguna ini. Bahkan karena keterbatasan diri kita menganggap Tuhan pun terbatas pula begitu. Ya, satu-satunya cara untuk kita bisa mengerti Bhagavan Sri Krishna dengan baik adalah dengan kita keluar dari pengaruh maya. Bagaimana kita bisa keluar dari ikatan maya ini? Ya, ini hanya dimungkinkan jika kita bertemu dengan seorang atau bergaul dengan seorang sadhu ataupun penyembah. Jika tidak demikian tidak bisa. Jelaskan dalam sloka ini, sadhu sange Krishna nama matracai samsara jenite ara kon wastunai. Tidak ada cara yang lain untuk terbebaskan dari ikatan maya. Orang akan mencapai pembebasan ini, ya, pembebasan dari dunia kelahiran kematian di dunia material ini hanya dengan mengucapkan nama suci Krishna di dalam pergaulan dengan semua para penyembah murni Tuhan. Ya. So we only possible to come out from this bondage of material nature or maya only by association with devotees, yeah, chanting holy name, and in the association of pure devotees. Итак, мы сможем выбраться из рабства майя только благодаря воспеванию святого имени и общению с чистыми преданными. By chanting Hare Krishna mantra, we shall get the association of sadhu. Воспевая Харе Кришна Махамантру, мы должны получить общение с саду. Dengan mengucapkan mantra Hare Krishna, kita akan mendapatkan pergaulan dari sadhu. And it will help us to conquer maya. И это поможет нам преодолеть майя. Maya samsara. Майя самсара. Ya, dengan mengucapkan nama suci Krishna dalam pergaulan dengan para penyembah murni Tuhan,
maka kita bisa menaklukkan Maya ataupun mengalahkan Maya. Ya. Then we shall be abide to see how Krishna is unlimited and Krishna's mercy is unlimited. И тогда к нам придет возможность увидеть, насколько Кришна безграничен и милость Кришны безгранична. So that means by chanting holy name in the association of pure devotee, yeah, then we can come out from Maya. When we come out, we free from influence of this three mode of material nature, we can see Krishna. Yeah, so here also that Krishna is unlimited and His mercy also unlimited. Таким образом, воспевая Святое Имя и общаясь с чистым преданным, Dalam pergaulan мы dengan сможем para выбраться из penyembah Майи. murni Tuhan Если dan мы сможем mengucapkan nama выбраться из suci Майи, мы Krishna, сможем увидеть ya, Кришну. maka kita dapat И мы сможем видеть, что keluar Кришна dari pengaruh безгранична, Maya. милость Кришны Ketika безгранична. orang keluar dari pengaruh Maya, dia dapat mengerti Krishna dan bahwa Krishna adalah Tuhan yang Maha Esa yang tidak terbatas dan karunia-Nya juga tidak terbatas. By Hari Kirtan, we can obtain the association of a Mukta Purusha, a person who is actually liberated. Совершая Хари Киртан, мы сможем получить общение с Мукта Пурушей, то есть с освобожденной личностью. Jadi dengan mengucapkan Mahamantra Hare Krishna, orang akan mendapatkan pergaulan dengan seorang penyembah murni Tuhan yang disebut dengan Mukta Purusha. Bahasa Inggris. Betul? Ya. Without such association or Mukta Sangha, we cannot go to Paramdharma. Tanpa pergaulan dengan Если у нас нет общения Mukta Purusha с seperti Мукта itu, Сангой, то есть kita tidak akan mencapai Paramdharma мы не ataupun сможем dunia отправиться rohani. в высшую обитель Парамдхаму. The Supreme Abode. Kitana ewa Krishnasya Mukta Sangha Param Rajat. That is the verse from Srimad Bhagavatam, 12th Canto, chapter 3, verse 51. Киртанадева Кришна Ся Мукта Сангам Парам Парам Раджат. Раджат. Стих из Шримад Бхагаватам. Hare Krishna Kirtan will make us qualified to serve Bhagavan. Хари Кришна Киртан позволит нам обрести качество, чтобы мы могли служить Бхагавану, Верховному Ya, Господу. dengan melaksanakan Hare Krishna Kirtan ini, kita akan mampu melakukan pelayanan kepada Sri Krishna. Akan membuat kita berkualifikasi atau memiliki kualifikasi untuk melayani Sri Krishna Bhagavan. That is the real meditation. И это и есть настоящая медитация. Satyam Param Dimahi 111. Srimad Bhagavatam 111. Сатьям Парам Дхимахи. Шримад Бхагаватам 1.1.1. In the age of Kali, we do such a kirtan, then we can see how Krishna is the supreme personality of Godhead and is not affected by material nature. Если мы совершим Melalui этот kirtan, киртан nama в suci, Кали, dalam pergaulan dengan видеть, para penyembah, kita dapat melihat bahwa Krishna adalah personal Tuhan yang Maha Esa yang di luar pengaruh alam material. то есть Верховная Личность Бога, и Although, yeah, как Он не соприкасается с материальным влиянием. although the material nature changed, he remained unchanged, like the sun god. Хотя материальная Walaupun природа меняется, Dunia material Он ini остается selalu неизменным. berubah, tapi подобно Krishna tidak pernah berubah. Ya, seperti Dewa Matahari. Light is coming, darkness is coming, rain is coming, flood is coming, but the sun is still there. Jadi di dunia ini ya kelihatan ada matahari, дождь ya, наступает. matahari ada di sana, tapi ya yang kita rasakan ada hujan, ada panas, ada siang, malam dan sebagainya, tapi matahari tetap ada. Similarly, Krishna is always there. Jadi Krishna Подобно selalu этому ada. Кришна всегда присутствует. Those bhakta who have Mukta Sangha, the association of liberated personalities, and who engage in Hari Kirtan,
can see Krishna is the cause of all causes and that he unchanged. So, by the process of Harinam Sankirtan ini, he can understand Krishna. He can see Krishna. Yeah. That Krishna is unchanged and his mercy also То есть unchanged. преданные, которые общаются с такими освобожденными душами, которые And совершают Krishna какие-то is the санги, cause of all causes. они могут видеть, что Кришна неизменен и что Кришна является причиной всех причин. Begitu pula para penyembah selalu ada para penyembah mukni ya yang disebut muktasanga ya di association dalam pergaulan dengan penyembah yang terbebaskan ya yang menyibukkan dirinya dalam hari kirtan. Krishna is the cause of all ya Krishna, mengerti bahwa Krishna adalah penyebab dari segala sebab. Our main goal is to go to him and to take shelter at his lotus feet. Итак, So наша the главная mind, цель это просто прийти к нему и принять прибежище у его лотосных стоп. ya, jadi tujuan kita yang tertinggi adalah untuk bisa mengerti tentang Krishna, bergaul dengan Krishna dan kembali kepada Krishna. Ya. Yeah. So our main goal is to take shelter at the Supreme Lord. Because if we take shelter at the Supreme Lord, no one can, we will free from the influence of Maya. Then we will got pure consciousness. Итак, наша главная цель принять прибежище у Верховного Господа. Потому что если мы сделаем так, мы освободимся от майи и мы сможем очистить свое сознание. So therefore, instead of we get always searching for association in this material world with under the material nature, so therefore we have to seek the association of pure devotee who fully Krishna conscious. That means also we are associating with the Supreme Lord, with Krishna. Поэтому вместо того, чтобы что-то искать все время в материальном мире, мы должны искать это общение с чистым преданным. И таким образом мы сможем служить Кришне. And in this age of Kali, only possible, by chanting Hare Krishna. И в этот век Кали это возможно только благодаря воспеванию Харе Кришна. Then now the question is that how will we chant? Теперь возникает вопрос, а как нам нужно воспевать? If you go to jungle and or sit in a mountain cave and chant Hare Krishna, you will be very quickly caught by Maya. Если вы отправитесь в джунгли, будете сидеть в пещере и воспевать Харе Кришна, вы очень быстро окажетесь в майе. So there are many people also they not understand what is how to chant, but they thinking that by meditation or sitting in secluded place like that, they can chanting Hare Krishna. Многие люди не могут понять этого. Они думают, что просто сидя в But каком-то here, уединенном месте, медитируя, они смогут Guru Maharaj said, увидеть Кришну. if we chanting alone, without association, then we quickly we will influenced by Maya. Наш Гуру Махарадж говорил, что если мы просто сидим в одиночестве и воспеваем Харе Кришна, то мы очень быстро окажемся под влиянием майи. So therefore, here is recommended, Sadhu Sange Krishna Nama. Поэтому здесь рекомендуется Садхусанги Кришна Нама. In the association with devotees, we should chant Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Rama, Hare Hare. Общаясь с преданными, мы должны воспевать Харе Кришна, Кришна, Krishna Krishna, Hare Hare, Hare Rama, Rama Hare Hare. Bhaktistu Bhagavad Sanghena Parijayate. In Brihadaranyaka, Naradiya Purana was said, one can get bhakti only in the association of a Bhakta Bhagavan. Бхактисту Бхагавад Бхакта Сангена Париджата. В Бриханарадья Пуране говорится, что человек может one can get bhakti человек может обрести бхакти in the association of общаясь с бхактой, то есть с преданным with the Bhakta Bhagavan. Бхактой Бхагаван.
Like in this material world, if we want to become knowledgeable in one part of this knowledge, like technique or literature, like that, we are associating with that kind of people. Like those who want to maybe in physical association like that, like football, they are associating with among the people who like football. Yeah, those who are like badminton, like that. Yeah, they are associating among that also. Yeah, they get training, they get everything according to what they like. So because we are as a devotee, our main goal is to get bhakti. Yeah, that means we have to associate with the devotee who have that bhakti. Подобно тому, как в материальном мире, если кому-то нравится футбол, он может общаться с теми, кто увлекается футболом. Если кому-то нравится что-то, он общается с теми, кому это нравится. Подобно этому мы должны общаться с преданными, чтобы обрести бхакти. What is the meaning of chanting Hare Krishna if you do not develop bhakti? А какой смысл воспевать Харе Кришна, если мы не развиваем бхакти? Yeah. That means when we are chanting Hare Krishna, should be with love, with bhakti. Bhakti means with love. Это означает, что если мы воспеваем Харе Кришна, мы должны делать это с любовью. Бхакти означает любовь. Yeah. Because bhakti means service. We serve someone with love. Потому что бхакти означает служение. Мы служим кому-то с любовью. We chant 32 rounds or 1 lakh's name, 64 rounds, 3 times or 1 lakh, but we have no bhakti. Мы можем We воспевать 32 круга, 64 круга, это 1 лак. Можем 3 раза это делать в день. Но при этом у нас может не быть бхакти. So therefore, then what is the use of this chanting? В таком случае, какой смысл в этом воспевании? How, if we we have not developed bhakti, we have not developed love for Bhagavan, how we can chant his holy name purely, and how we can go to Bhagavan like that? Если мы не развили бхакти, если мы не развили любви к Бхагавану, к Верховному Господу, то как мы можем воспевать с любовью? We will not get the shelter of the lotus feet of Sri Bhagavan without bhakti. Мы не сможем получить прибежище у лотосных стоп, укрыться под сенью лотосных стоп Бхагавана, если у нас нет бхакти. Also, must mention one chant the holy name in order to get bhakti. Также говорится, что человек должен воспевать Святое Имя, чтобы обрести бхакти. And by bhakti, he will get the lotus feet of Bhagavan Krishna. С помощью бхакти он сможет обрести лотосные стопы Верховного Господа Кришны. Staying in mountain cave and chanting, one will not develop bhakti. Живя в уединенной пещере, воспевая, он не сможет развить бхакти. So what is the meaning of this? Что это Therefore, значит для нас? we need when we chant this holy name in the association of pure devotees. Когда мы воспеваем Святое Имя, общаясь с Because чистыми pure преданными, devotee means he has love, he has bhakti, чистый преданный he has означает devotion to любовь. Krishna. Есть So бхакти. therefore, if we chanting holy name of doing Krishna Kirtan in the association with the pure devotees, then he will give us also bhakti, devotion. То есть, если мы воспеваем Святое Имя и совершаем Кришна Киртан, при этом мы находимся в обществе бхакти, то вот тогда у нас разовьется бхакти. So here, one chant the holy name in order to get bhakti. That means by chanting in the association of devotees, we will develop bhakti, we will get bhakti. Да. Человек воспевает Святое Имя, чтобы развить бхакти. Это означает, что общаясь с чистыми преданными, And by мы that bhakti воспеваем, он also, развивает бхакти. when by that bhakti, we can get the
get the lotus feet of Krishna. When we can go to the lotus feet of Krishna. И если у нас будет такая бхакти, то мы сможем получить лотосные стопы Кришны, можем отправиться к лотосным стопам Кришны. So, if one goes away from sadhu sangha, he will not be able to chant Harinam. Если кто-то оставляет садхусангу, он не сможет воспевать Харинам. So therefore, it's very important. If we want to continue our chanting, our bhajan in Krishna consciousness, we have to, always in association of the devotees. Поэтому крайне важно, если мы хотим продолжать свой баджан, свое служение, мы должны всегда общаться с чистыми преданными. If we left the association of devotees and then going alone like that, after some time, even we cannot chant Hare Krishna anymore. Если мы оставляем общение с преданными и куда-то уезжаем, то через какое-то время мы даже не способны уже воспевать Харе Кришну. Because Maya is so strong. At any moment, if we left the association of devotees, that means we left the protection of the Supreme Lord, then Maya will catch us. Потому что Майя очень сильна. В любой момент, если мы оставляем общение с чистым преданным, то мы теряем защиту преданного. Майя может атаковать нас. Maya is considered like a witch. As soon as we left the association of devotees, left the shelter of the lotus feet of the Supreme Lord, then Maya will catch us. Майю следует считать ведьмой. Как только мы оставляем лотосные стопы Верховного Господа, Майя сразу захватывает нас, нападает на нас. So therefore, we, as a devotee, we have to always chant Hare Krishna. Hearing Krishna Katha in the association of devotees. Мы, как преданные, мы должны всегда воспевать Харе Кришну, слушать Кришна Катху, находясь в обществе преданных. If we do all the time like this, then bhakti also will develop. Если мы всегда так будем делать, то у нас разовьется бхакти. In the second canto of Srimad Bhagavatam, 6.3.22, it is said, Etavan eva lokesmin pumsam dharma parasmrita bhakti yogo bhagavata tanama grahana divi. Bhakti yoga, or devotional service to the Supreme Lord, begin from the chanting of holy name. So that means Шримад Бхагаватам говорится, вторая песня, 6 глава. dalam Srimad Bhagavatam dijelaskan bahwa pelayanan bakti kepada Tuhan Yang Maha Esa Бхакти-йога начинается с dimulai воспевания dengan святого pengucapan nama suci Hare Krishna. имени Таннама Граханадеви. So that means bhakti, or devotional service to Bhagavan, start by chanting holy name. Означает, что бхакти, преданное служение Верховному Господу, начинается с воспевания святого имени. But how one will chant Harinam? Bagaimana kita akan mengucapkan nama suci Человек ini? должен воспевать Харинаму, святое имя. In order to chant holy name, we should search a person who has surrendered to the holy name. Чтобы воспевать святое имя, нам нужно укрыться под сенью лотосных стоп того, кто предался святому имени, поручил себе святому имени. Bhakti start by chanting Harinam under the guidance of pure devotee who knows Nam Tattva and the benefit of chanting. Бхакти начинается с воспевания святого имени под руководством преданного, чистого преданного, который знает истину о святом имени Намататву, So that и means достиг совершенства воспевания. chanting the holy name, by chanting the holy name we will get bhakti. How we can develop bhakti? By chanting holy name we develop bhakti. That means when we chanting under the guidance of pure devotees who understand, who see, that name is non different from Bhagavan, like that. Итак, воспевать святое имя можно развить бхакти. Что это означает? Это значит, под руководством чистого преданного можно... You mentioned who know Nam Tattva and benefit of chanting. That means the guru or the devotees who already know Nam Tattva. Nam Tattva means the philosophy of the name. That means the name of the Lord is non-different with the Supreme Lord. Здесь говорится, что мы должны находиться под руководством Намататва вид гуру. То есть гуру, который знает Намататву.
То есть истину о святом имени, тату, можно перевести также. That mentioned Философия. Abhinatvam Namanami. That is no difference between Он знает Верховного the Господа. God and His name. Он знает, что Абинатвам Нама Намино, святое имя не отлично от Верховного Господа. То есть Бог, святое имя не отлично. In this material world, the person and the name is different. В этом мире человек отличается, какая-то личность отличается от его имени. But in the spiritual world, in the between the name and the Supreme Lord is non-different. В духовном мире нет разницы между именем и Верховным Господом. Also was mentioned, Nam Namakari Bahuda Nijasa Sarosaktis. The Supreme Lord, Krishna, already invested all his power in the name. Также говорится, Намакари Бахудани Джасару Шактис. Верховный Господь вложил все свои энергии в святое имя. Yeah. Just by chanting the name of Krishna, Krishna is present there. Просто благодаря воспеванию святого имени Кришны можно обнаружить, что Кришна присутствует там. There are many stories, yeah, to prove this thing. И множество историй можно привести в качестве доказательства. Yeah. Every time when the Pandava, the five brothers, in difficulty, he just only call Krishna. Krishna immediately come. Каждый раз, когда пандавы испытывали какие-то трудности, они звали Кришну, и Кришна сразу же приходил на помощь. Yeah. The story I will tell to you now. That's when before Mahabharata war. Yeah. That is the gambling between Duryodhana and Pandava. Есть Yeah. история из Махабхараты об азартной игре, в которой участвовали Дурьодана и Пандавы. Yeah. And then during that gambling, yeah, Pandava was lost. И во время этой азартной игры Пандавы потерпели поражение. Yeah. And also because everything, his wealth, kingdom, everything already lost. And even Yudhishthir Maharaj already put for his brothers, yeah, as the on the gambling also lost. And the last also, Draupadi also put on the gambling because I have no money. And then lost also. And because then Duryodhana and his friend thinking that because Draupadi now under their control, they want to take out all her dress like that. When they asking the help from great warrior there like Bhishma, Dhritarashtra, Drona, Kripacharya, yeah, no one can help them. Even all their husband also already lost, so they cannot. When she tried her power, the best of her power to protect herself, finally she cannot, and then just raise hand and then calling Krishna, Govinda, like that, and then Krishna was supplying long sari, unlimited sari, until Dusasanas, yeah, very tired in try to take out the sari, and then he was painted like that. Когда пандавы поставили на кон все, они проиграли свое царство, и последнее, уже кого они поставили на кон, это была жена пандавов Драупади. И когда они проиграли и Драупади, то есть Дукшасана, он попытался ее раздеть, и Драупади закричала Говинда, паси, и таким образом ее сари стал бесконечным. Вот Дукшасана попытался сорвать сари, но не получилось. And in the same way also, if we are in difficulty in any situation, if just call Krishna, if we just chanting Hare Krishna, then Krishna, Holy Name, will protecting us. Подобно этому, если у нас какие-то трудности, и мы просто воспеваем
имя Кришны, то Кришна защитит нас. Yeah. The second story also when Pandava already exiled in the forest. Yeah, they live in the forest. Yeah, Другая but история. Draupadi get the utensil for cooking, with a pot. They call Akshaya Patra. Whatever she cook, yeah, she can provide 1,000 million of people until she took prasada. Другая история о том, как пандавы, когда они находились в изгнании, в лесу, Драупади получила такой горшок, в котором она могла готовить бесконечное количество пищи, то есть они могли накормить 1000 людей. До того момента, пока Драупади сама не вкусит. Yeah. By that, whatever she cook in that one pot, she can provide it thousand of people without any, just taking like that. No. Yeah. But when she already took prasada and washed the pot, then even cannot give even to one small ant, cannot give food like that. Everything is finished. Чтобы Драупади, сколько бы человек ни приходило, Драупади могла накормить тысячи людей. Буквально из горшка просто они бесконечно черпали просад в большом количестве. Но стоило Драупади уже попробовать просад, то после этого даже муравья уже невозможно было накормить. Горшок становился полностью пустым. Would be nice, yeah, if we have that kind of pot, yeah. Это было бы замечательно, если бы у нас был такой горшок, Акшая Патра. So no need to go to market. Yeah, just every day, just we calculate something and then can invite many thousands of people and Можно give каждый день food like 1000 that. людей приглашать и кормить их. Yeah. And one occasion that Durvasa Muni, maybe you already heard the story of Durvasa Muni, Может быть, вы уже слышали very историю easily Дурваса Муни. to become angry. In also, if we can serve him nicely when he become happy, he's also very generously give mercy. Whatever we like, he can give. Like that. Дурваса Муни очень гневливый, он легко гневается и проклинает. Но если ему служить хорошо, он также очень легко дает благословение. And one time he came to Hastinapura and Duryodhana served him nicely, and he become happy and asking, "What kind of mercy you want like that? I can give whatever you like." Yeah. And then Duryodhana said, "Please go to my cousin brother I have everything. I don't need any mercy, but please your mercy give to my brother Panchapandava in the forest and give them your mercy." And he already very trickily, because they know what time they will take prasadam and what time your Draupadi after stop all these guests, husband like that, then she will take, and after she took prasad and cook and wash the utensil, that nothing will be there. And he trickily, he arranged in such a way that Durvasa Muni will arrive in the place where Pandava stayed on that time. То есть Дурваса Муни пришел в Хастинапур к Дурьодане, и тот служил ему, и Дурваса Муни захотел пролить свою милость. Дурьодана сказал: "Мне не нужно ничего, отправляйся к моим братьям Пандаву и в лес, и пролей милость на них". И это был хитрый способ, потому что Дурьодана знал, в какое время Пандавы заканчивают пир, когда они кормят большое количество гостей, и потом, уже когда они сами садятся за стол, уже ничего не остается больше, и в это время он пригласил Дурвасу Муни. That time already maybe noon time like that after Уже полдень. Yudhishthir, Bhima, Arjun, Sahadeva, Nakula Sahadeva, every guest they already take prasada. Приняли And просад. finally, because no one is there, and finally Draupadi also took,
and then to Draupadi. clean everything. Then just on that time, Durvasa Muni with many thousands of the followers came there. Yeah. Друпади уже сел принимать просад, потому что все уже приняли. И в это время пришел Дурваса Муни с огромным количеством своих последователей. And this is our social nature also. Our as a grihastha is our duty to do seva to the guests who came to our house. We have at least give them water, or if possible we give them food, nice place to sit like that. Have to welcome them nicely. So in that time, the 1,000 Durvasa Muni with the 1,000 followers came, and Yudhishthira was very warmly welcomed them. Please come and please have food like that. And then invite them to come and to take prasad together. But because they are already long way walking, so they feel that it's very dirty and very hot like that. So they decided, the Durvasa Muni with all the followers will go to a river to take bath. After take bath, they will coming back. Yeah. So then the Durvasa Muni with all the followers, they go take bath in the river. So now the problem is with the Draupadi and Pandava. And Draupadi said, "Oh, brother, my dear husband, why you invite them to take prasad? Because you know already, we already take and I already take. And the utensil also we already cleaned. I have nothing now. It's the big problem now, like that. If they came without, we cannot give them food, they will curse us." Так принято у нас в обществе, что грехастхи, это их обязанность служить гостям, кто приходит, предложить им удобное сидение, предложить им просад, воду, то есть хорошо их принять, встретить. И поэтому, когда Дурваса Муни пришел своими последователями, Махарадж Юдхиштира радостно их принял, сказал: "Пожалуйста, примите просад". И поскольку они были с дороги, Дурваса Муни и его ученики, они сказали, что мы сначала примем омовение, потом мы вернемся. И когда они ушли, Драупади обратилась к Юдхиштире: "Зачем ты позвал их, зачем ты пригласил их за стол? Ведь уже ничего нет, я уже вкусила просад, у нас уже просто ничего нет, нечем их накормить". So in that time, they just only depend on Krishna. They just Draupadi and all the Yudhishthira and all the, because they are Draupadi, they have deep love and respect to Krishna. They just call Krishna, oh Krishna, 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 like that. И тогда они стали просто зависеть от Кришны. Положившись на Кришну, они стали просто повторять: "О Кришна, Кришна, помоги нам". Yeah, on that time was mentioned that Krishna in Dwaraka just taking lunch served by the queens, and because the Draupadi calling Krishna, and then he stopped his prasadam, taking prasad, and then come out, and Draupadi was in difficulty, like that. Then they just suddenly already in front of the cottage of Pandava, and Krishna came there and they said, "Oh Draupadi, Draupadi, I'm hungry, like that. В это время Кришна находился в Двараке, и он принимал обед с царицами. И вдруг неожиданно он сказал: "Драупади сейчас в опасности". И он сразу же оказался перед пандавами и стал кричать: "Драупади, Драупади, я голоден, накорми меня". So then, please come and sit. No, I'm hungry. Please give me food, like that. So that is our problem. I calling you because we get problem. Yeah, because now we already clean the pot, everything, and now the 100,000 of guests coming. Yeah, Yudhishthira Maharaj already invite them to get
to get prasadam like here. But no prasadam is here. I don't care. Just bring the pot here like that. И Кришна сказал: накорми меня, накорми. Друпади ответила: но это и есть наша проблема. Мы позволим тебя, потому что у нас проблема. Мы уже приняли просад, у нас уже ничего не осталось. И тут приходит Дурваса Муни с своими последователями. Юдхиштхир Махарадж уже их пригласил. И вот сейчас они принимают омовение. А чем их кормить, мы не знаем. Кришна сказал: мне не важно, что у тебя есть, просто дай мне что-нибудь. Я очень голоден. Yeah, so then Drupadi bring the pot and to give to Krishna, and then Krishna was fine. Maybe one small leaf or one grain was left there, and then Krishna just took it, and then he said, "Oh, now I am very satisfied with this prasadam. Yeah, oh no, I am become sleepy." Then Krishna take that sleep. Друпади приняла горшок и показала, что там ничего нет, а Кришна увидел, нашел там маленькое зернышко или маленький листочек. Он принял, он съел и сказал: все, теперь я полностью удовлетворен. Теперь мой голод полностью удовлетворен. So this is just by one leaf or one grain like that. Krishna becomes satisfied. Итак, Кришна был доволен одним листочком или одним зернышком. Yeah. Can we satisfied with one leaf and one grain? Нам хватит одного листочка или одного зернышка. When we get one full plate of prasadam, we not enough. We can still more like that. Даже у нас полный горшок просады, нам все равно больше надо, нам недостаточно. But Krishna, because satisfied with one leaf or one grain, because he was satisfied with love. Кришна Not by grain or by one grain or by one leaf, but был because the love of Pandava, the love of Draupadi to Krishna is so deep love. Кришна был удовлетворен одним листочком, одним зернышком, потому что это любовь пандавов. Он был доволен просто их любовью. So when Krishna become full, become satisfied, yeah, was mentioned Krishna Tushta Jagat Tushta. When Krishna is full, satisfied, all the universe become satisfied. Говорится: Ясмин Туште, Джагат Тушта. Если Кришна удовлетворен, то вся Вселенная будет удовлетворена. So then, what happened to this Durvasa Muni and all the followers? They take bath in the river. Затем, что произошло с теми последователями Дурвасы Муни, из Дурвасы Муни, которые принимали омовение в реке? They suddenly, the followers said, "Oh Maharaj, suddenly my stomach becomes so heavy. I cannot take any food again," like that. Ученики пришли к Дурвасе и сказали: о Махарадж, неожиданно мой желудок стал таким тяжелым, я уже ничего не могу съесть после этого. Durvasa Muni also said, "Oh, I'm also feeling full. Even I cannot come out from the water like that." Дурваса Муни тоже сказал: у меня тоже желудок переполнен. Я даже не могу из воды выйти. So what happened if we come to the house of Yudhishthira Maharaj and then they give us many food, many prasad? We cannot take. Better we go. Don't come there again like that. Что с нами будет, если мы сейчас пойдем к Юдхиштхире Махараджу и мы не сможем там получить, мы не сможем съесть этот прасад? Лучше мы туда не пойдем. So, because Pandava and especially Draupadi just take shelter fully at the lotus feet of Krishna, he is free from danger because always protected by Krishna. Поскольку Драупади и Пандавы приняли полное прибежище у лотосных стоп Кришны, они были под полной защитой Кришны. So therefore also, if we develop love for Krishna under the guidance of bona fide spiritual master, sadhu, Guru Vaishnavas, under the guidance of him, if we develop love and serve Krishna and take shelter fully of at the lotus feet of Supreme Lord Krishna, then everything will be nice for us. We will not be influenced by three modes of material nature again. We can develop Krishna Prema. We'll got Krishna. Точно так же, если мы примем прибежище, примем руководство у саду, гуру, вайшнава, и we can take shelter and we can. Yeah, we can. Under the
full shelter of Krishna, then everything will be okay. Когда мы сможем принять полное прибежище у Кришны, и все станет благополучно в нашей жизни. So therefore, we should go to a person who is engaged in Krishna bhajan. Remain with him and do kirtan. Поэтому мы должны пойти к тому, кто совершает Кришна Баджан, оставаться с ним и совершать киртан. If we make some mistake in kirtan, Krishna's own man, Guru Pada Padma, can correct us. А если мы какую-то ошибку совершим, занимаясь этим киртаном, то дорогой спутник Кришны, Гуру Пада Падма, он исправит нас. Yeah. By chanting the holy name under the guidance of Gurudev, one will be able to see Bhagavan Krishna. Так воспевая святое имя под руководством Гурудева, человек сможет увидеть Верховного Господа Кришну. Yeah. That means also we get full protection from Bhagavan Krishna, like Pandavas, like Draupadi. Это означает, что мы также обретем полную защиту, как Пандавы, как Драупади. I think we'll end here. We have another 15 minutes, or if they have a question or some. Я думаю, мы на этом остановимся. Мы можем сейчас ответить на вопросы. У нас есть время для этого. 15 минут как минимум. Yeah, also mentioned here this kirtan is especially meant for us, for all of us who live in this age of Kali. Yeah. Также говорится, что этот киртан предназначен для всех нас, кто живет в век Кали. Sadhu Sangha Nama Kirtana Bhagavata Sravana Maturavasa Srimurtira Sradharaya Sevana. One should associate with devotees, the first one. Yeah. Then chant the holy name of the Lord. Yeah. Hear Srimad Bhagavatam. Reside at Mathura and worship the deity with faith and veneration. This is five kind of activities was suggesting to us during this age of Kali. Это 5 видов деятельности, которые рекомендуются нам в эпоху Кали. Это саду санга, общение с саду, Кришна нам, воспевание святого имени, Бхагавата Шравана, слушание Шримад Бхагаватам, Мадхураваса, жизнь в святом месте, and worship deity. и поклонение божеству с верой. Sadhu Sangha means associating with pure sadhu, guru. Yeah. Саду санга означает общение с чистым саду, с гуру. Because when guru is there, sadhu guru is there, pure devotee is there, he will do Harinam, he will doing Krishna Katha. И там, где находится чистый преданный, саду, гуру, он будет воспевать святое имя, и он также будет говорить Кришна Катху. Because pure devotee always absorbed in kirtan, Потому что чистый Nama преданный Kirtan, всегда chanting the holy name, киртаном, Kirtan. воспеванием святого имени. And then he will also speak Bhagavatam. И он также будет говорить Бхагаватам, рассказывать Бхагаватам. Because Bhagavatam is non-different from Krishna. Потому что Шримад Бхагаватам не отлично от Кришны. Holy name also non-different from Krishna. Святое имя также не отлично от Кришны. That wherever Krishna or Bhagavatam spoken or holy name chanted like that by pure name, that means that place become pure, become holy place, become Mathura. И любое место, где рассказывают Шримад Бхагаватам, где воспевают святое имя, это место становится святым местом, подобным Мадхуре. Mathura means the place where Krishna is appeared. Мадхура — это место, где Кришна родился. Yeah, so because when pure devotees chanting the holy name, reciting Bhagavatam like that, because pure name is non-different from Krishna, Bhagavatam is non-different from Krishna, that means Krishna, spiritual master, Guru, Sadhu Guru, pure Sadhu Guru Vaishnava, when he chanting, when he spoke Bhagavatam, that means Krishna also appeared there. Поскольку чистый преданный воспевает святое имя, он рассказывает Бхагаватам, святое имя не отлично от Кришны, Шримад Бхагаватам не отлично от Кришны, то
место, где он, this place, Yeah. That means because that Mathura is there, because и Мадхура присутствует that в этом means we are месте. still in Mathura. То есть это означает, что Кришна находится в этом месте. Поэтому мы также находимся в Мадхуре, в том месте. Yeah. When in this age of Kali, how to worship Krishna, the best way to worship Krishna by Krishna Kirtan, by chanting holy name and by Bhagavad Sravana. И поклонение Кришне, как в этот век Кали лучше всего поклоняться Кришне? С помощью киртана, с помощью воспевания святого имени и слушания Шримад Бхагавата. So that means also seems like doing archana. Это то же самое арчана, поклонение божеству, это то же самое. Yeah. So therefore, everything is there. Five things is there. Поэтому все эти вещи, By associating with все sadhu, вещи, guru, Vaishnava, pure sadhu, guru, Vaishnava, 5 things is there. благодаря общению everything с is there. Садхгуру Вайшнавом, все эти остальные вещи тоже проявляются. Все там находится. Yeah. So it's very important. We always associating with sadhu and hear Krishna Katha and Крайне we do важно kirtan together like that. всегда общаться с саду, слушать Кришна Катху, совершать киртан. So this and any question or any Так, если у comment? вас какие-то вопросы, пожалуйста, задавайте. Спасибо за лекцию. Yes, Hare Krishna. Thank you for the class. У меня вопрос. Мы же, когда приходим в общество сознания Кришны, в общество преданных, When we are coming to this Krishna нам уже society, нам уже положено какое-то количество друзей в сознании Кришны. Вот. Либо, то есть, как бы, в зависимости от нашей кармы с прошлой жизни мы можем построить либо близкие отношения, либо их вообще тяжело построить. То есть, и вот говорится, что самое важное, это одно из важных, это садхусанга, да, и садхусанга, она должна быть вот, в обществе преданных. А если у тебя не получается строить отношения с преданными, ты чувствуешь какие-то сложности, там, либо ну, как-то все время отвязываешься от преданных, то есть бываешь с ними рядом, а потом хоп, и уже не с ними как-то. Ну, то есть нету глубоких близких отношений. Вот, скажем так. it is already, like we can say, predestined by our karma, which type of association we will have, who will be our friend, and with whom we will associate. So when we come into a Krishna consciousness society, Yeah. also we have difficulties sometimes to build relationship with sadhu. Yeah. So because we have some relationship with devotees, but after some time not so strong, like some not so attachment. Yeah. And how develop relationship in this situation? So if we pray sincerely in our heart, Молимся в своем сердце. yeah, because Krishna as Paramatma was also in our heart. Поскольку Кришна, как Параматма, также пребывает в нашем сердце. When we really need the association with pure devotee, with pure sadhu, Если нам на then самом he деле somehow will arrange. нужно это общение с чистым преданным саду, то Кришна устроит. By our own effort is impossible, С помощью наших собственных усилий это невозможно. but it is possible by the arrangement of Supreme Lord. Но это возможно благодаря Верховному Господу. Он устроит. Therefore, this praying is seriously, and even my Gurudev always said, we have to cry in our heart. Поэтому молитесь со всей серьезностью. И наш Гурудев говорил, мы должны плакать в своем сердце. With sincerity and seriousness. С искренностью и со всей серьезностью. Yeah. If we really need, yeah, we really sincerely, really very seriously want to get a pure sadhu association, then what is impossible by Если нам for the Supreme Lord? на самом деле нужно, если мы искренне хотим обрести общение с саду, то есть ли что-то невозможное для Верховного Господа? So like we are here before our first guru is fall down, Как мы здесь, например, and then we are Раньше in наш- difficulty like that. We just pray, and even for 1 year we do tapasya. Сундранана Прабху был первый гуру, и он пал.
И они вместе с другими преданными они совершали аскезы, тапаси. For 1 year, we В течение do года. what is Ekadashi Каждый Экадыши, fasting, full fast. полный пост на Экадыши совершали. Yeah, and pray always to Prabhupada. И молились. Всё Oh, время Шрила Prabhupada, Прабхупада. I want, please give us the Guru as good as yourself, as Дай power мне as гуру yourself. такого же, как ты, такого же достойного, как ты. Then finally we get Srila Gorguna В конце Maharaj as концов мы our Guru. встретились со Шрилой Горгавиндой Махараджем. So that Это it's группа real. преданных. This is our experience. Это наш опыт, это правда на самом деле. So if you pray Итак, sincerely, cry in your heart, молитесь, плачьте then в своем сердце, Krishna Paramatma will hear, then he will give you your sadhu. Параматма услышит association. и даст вам такого сада. Yes. Thank you. Еще один вопрос. Yes, one more question. Yes, please. Как, я не знаю, с Мариной можно ли спросить такой вопрос, как вы ставите Фридман, что вот здесь на Бали совсем другие традиции, совсем другое поклонение, то есть больше поклоняются полубогам, не столько, как сказать, ну, в общем, как вы познакомились с преданными, как вы скажете? My humble request, can you kindly explain us how you became devotee? Because here in Bali, a little bit different traditions, and please kindly explain us this story, how you became devotee. Yeah. It's long story also. Это долгая история, конечно. Yeah. Before we become devotee, we already search for some spiritual life. То есть до того, как мы стали преданными, мы уже искали духовную жизнь. And try also to practice different way. И разными виды практики мы также использовали, исследовали разным практикам. And by reading Bhagavad Gita, even though on that time, yeah, I read Bhagavad Gita was translated by local people who are here. Я уже читал Бхагавад-гиту, переведенную местными By людьми. reading the verse and the meaning, translation of the verse, I understand that Krishna is the Supreme Lord. Просто читая перевод стихов, я понял, что Кришна — это Верховный Господь. And then after some time, I got the association of Prabhupada disciples who came to Indonesia and then came to Bali. Через какое-то время я получил общение с учениками Прабхупады, которые приехали в Индонезию и на Бали тоже. And by his association, we became devotee and stayed together in the ashram. Even on that time, we was studying. My wife, Prema Manjari, she was studying in medical. I am studying in law, almost finished. But because we get this Krishna, we left everything. Just to join Hare Мы Krishna. были студентами тогда, я учился на юридическом, а моя жена Према Манджари училась на медицинском. Но мы все оставили, и мы стали жить в ашраме, потому что мы встретили преданных, стали повторять Харе Кришна. Yeah, because by association of Prabhupada disciple, Благодаря общению с учениками Прабхупады, с учеником Прабхупады. and then after some time, Guru came on that time, the first Guru, Bhavananda. So, Затем через какое-то время наш первый гуру приехал, Бхавананда, he became our Guru. And after some стал time, нашим гуру. because problems are there, many Guru fall. Была And такая then- проблема, что многие гуру падали. And then again we have to find Guru. Like therefore, I pray Мы for должны были принять by своего гуру. by doing tapasya, Ekadasi tapasya for 1 year. Целый год full мы совершали fast. тапасию на Экадыши, полностью постились. Yeah, like that. And then И we молились. get our Guru. И мы встретили своего гуру. Yes, that is very in short Это очень краткая история. story. Больше Our не life. буду спросить. Что другие хотят задать вопрос? She wants to ask more question, but other maybe also can ask. Yeah. Can Mataji, you want, please. Как в обычной жизни отличить воздействие энергии Майи
на предназначенном. How in our in everyday life we can see the difference between influence of Maya and the path given by Supreme Lord. Yeah. Yeah. When we are actually everything in this material world is under the control of the Supreme Lord. На самом деле все в этом мире находится под руководством Верховного Господа. Even this Maya also acting by the desire of the Supreme Lord. Даже Майя действует по желанию Верховного Господа. For the non-devotees is under their karma. Но для непреданных это просто карма. Karma means also by the influence of the remote of material nature. Карма это и есть влияние дум материальной природы. But as mentioned, what we read before, when we surrender to Guru, associating with devotees, then Maya will not touch us again. Как мы прочитали уже сегодня, если мы предаемся Гуру, духовному учителю, чистым преданным, то Майя нас больше не коснется. So whatever the difficulty we face, we get as a devotees, we have to understand that this is by the arrangement of the Supreme Lord. То есть, какими бы трудностями мы не встретились, как преданные, мы должны понимать, что это все устроил для нас Верховный Господь. Because the Supreme Lord also want to testing us how much we have developed love and what is Shraddha. Потому что Господь также хочет проверить нас, насколько мы развили любовь к Нему. How much faith we have. Шрадхи, веры. How much faith we have to the Supreme Lord. Really we are surrendered to the Supreme Lord, or we just only outside. Мы предались Верховному Господу или просто это кажется так? It's like Pandava, because they surrender fully to whatever the problem they have, they just calling Krishna. Пандавы, они предались Верховному Господу, поэтому они были под защитой Кришны. So Krishna is always there to protect them. Кришна всегда готов защитить. But pure devotee always said, "Oh Krishna, please, this is my responsibility for whatever karma we do in the past. That is my responsibility." Та карма, которую я совершил в прошлом, я за нее несу ответственность, так говорит чистый преданный. But at the same time, he always engage himself in devotion, in chanting the holy name. Постоянно занимает себя служением, преданностью. So they tolerate everything. Поэтому он может терпеть все. But at the same time, they dedicated their life in chanting holy name, in devotion like that, in В то же время service. посвящает свою жизнь воспеванию святого имени, преданному служению. Еще вопросы? Yes, Есть вопрос, есть время, хочу задать All the вопрос. stories that you shared from Mahabharata, Две истории, которые вы both поделились. of them were before Kurukshetra. When, Были до Курукшетра, до битвы на Курукшетре. right? yeah. Да. It was before Krishna shared and showed Arjuna Yeah. himself, like До того, как all of the spectrum. Кришна проявил себя перед Арджуной перед битвой на Курукшетре. When there is a place and time when Pandava and maybe all the devotees started to fully surrender, С какого момента пандавы полностью предались? yeah, maybe you can share, because for me there is also a question, because I cannot to surrender fully. Yeah. I'm Для меня still это вопрос. stuck Yeah. in this могу полностью material beliefs. Я чувствую влияние материального. And so maybe you have an answer
when this Может быть, у вас point, есть ответ, when us, Jivas, когда вот мы дживы, Yeah, start to believe Yeah. surrender. предание, когда это начинается. that when is the point we can fully surrender to Krishna? С какого момента мы можем полностью предаться Кришне? So therefore Krishna always put us in difficulty. Поэтому Кришна ставит нас в трудное положение. Yeah, until we fully surrender to Krishna. Пока мы полностью не предадимся Кришне. Like Draupadi, when she tried to protect herself, Krishna is okay. He's not interfere. Когда она пыталась сама себя защитить, Кришна говорил, все хорошо, он даже не вмешивался. When she just give up everything, not depend anymore to any power of this material world or her power, just say Krishna that protecting. Когда она всего отказалась, перестала зависеть от своей собственной силы материальной, она просто сказала, Кришна, защити меня, Кришна, защити. And the second story also the same, Вторая история также об этом. because they have no other protection than Krishna, because they are already in very dangerous situation. Кроме Кришны у них не было никакой другой Durvasa Muni with прибежища, они были в because опасности. if Durvasa is very popular, he can give very whatever he like to give, and also can curse, Дурваса can destroy everything. может дать то, что очень легко может дать, то, о чем его просит, очень легко может управлять и забрать. So by surrender to Krishna, just calling Krishna, Krishna came and protecting. Так просто предавшись Кришне, взывая к Кришне, они получили его защиту, полную защиту. Also in the battlefield of Kurukshetra, in calculation, in material calculation, without Krishna, Pandava is one day everything will finish. И также на поле битвы Курукшетра, с материальной точки зрения, посмотреть, то пандавы без Кришны, они бы за один день потерпели поражение. Yeah, without help and protection of Krishna, is that possible Pandava to kill Bhishma? Bhishma is the Drona, his guru. Yeah. Смогли бы пандавы без защиты Кришны, без поддержки Кришны убить Дрону, своего гуру, победить Кауравов? All power are there in material calculation. All power with Kaurava. И с материальной точки зрения у Кауравов было все могущество. But Они были очень because могущественны. Krishna is protecting Pandavas, and also that war also was arranged by Krishna's. This is the Krishna's desires. So because Pandava, 5 brothers, they totally surrendered to Krishna and following all his guidance, then he come up as the winner. Поскольку они полностью зависели от Кришны, и это было все по This желанию is Кришны, они Very смогли nice example for us. одержать победу над Кауравами. И это замечательный пример для нас. Because this material world also, especially this Kali Yuga, we have declared war with what? With this remote of material nature, with our karma. Потому что это материальный мир, это Кали-юга, мы объявляем войну своей карме, материальной энергии. Without the help of Guru and Krishna, without the protection of Guru and Krishna, how we can come out from this clutches of Maya? Без гуру, без защиты чистого преданного Кришны, как мы можем выбраться из этой западни Майи? So therefore we have to always get the association of Sadhu, Guru, Vaishnava and Krishna, get the mercy of Krishna. Поэтому мы должны всегда получать общение с Саду, Гуру, Вайшнавом и защиту Кришны. Then everything will be okay, and then we come out from this material world and come back to Godhead. Тогда все будет хорошо для нас, и мы сможем вернуться домой, обратно к Богу, выбраться из этого материального мира. One we get the supreme abode, the abode of the supreme Lord, we will never coming back here again. Как только мы
окажемся в вечной обители Господа, мы уже сюда обратно не вернемся. Until we get that, if we continuously become very attached with this material world, then we will come again and again coming in this material world, and suffering also will be there. А если этого с нами не произойдет, мы будем снова и снова приходить в этот материальный мир, снова и снова страдать. Вы довольны ответом? Еще вопросы? Any more question or Не стесняйтесь. comment? Задавайте вопрос. Maybe I know our Srivas Pandit Bhai want to speak something. Very good. Можно я задам вопрос? До этого я жила в Бали. Before I was 3 years, I was living in Bali. Занималась там. I was practicing tantra. Ah. Во время практики поклонение только Господу Шиве и This is during the practice worship to Lord Shiva and Parvati Devi. Когда я прилетела в Россию, в течение нескольких месяцев я сразу познакомилась с преданными. И потом вот вышла замуж. Сейчас служу в храме в Сочинском. То есть я чувствую, да, что в сознание Кришны меня привел преданный именно Шива через меня. When I came to Russia in 1 month, I met devotees, met my husband, I married, and now I'm serving in temple in Sochi. So, but I'm feeling that Shivaji brought me to Krishna consciousness. Yes, because Shivaji is Vaishnavanamyata Sambhu. He is the greatest of among Vaishnavas. He is our example. Поскольку он лучший из Вайшнавов, он привел вас к Кришне. If we sincerely pray to Lord Shiva, then Lord Shiva happy, then will bring us in the association with devotees. Если вы будете искренне молиться Господу Шиве, то он с радостью приведет вас в общество преданных. Because that is also a story was many times was told by my Gurudev. Это история, которую много раз рассказывал мой Гурудев. Yeah. One is also always worshipping Lord Shiva, meditating on Lord Shiva. Брахман все время поклонялся Господу Шиве, медитировал на него. He want to get the best of mercy. Хотел получить наивысшую милость. And then Lord Shiva guide him and told him to get association of Sanatana Goswami. И Господь Шива сказал ему: отправляйся, получи общение с Санатаной Госвами. Because Lord Shiva happy to his prayer, and then what he asking to get the highest benefit of the human life, Shiva cannot give directly, and then he guide him to go to Vrindavan and to get the mercy from Sanatana Goswami. Поскольку Господь Шива был им очень доволен, и он направил его во Вриндаван, чтобы он получил милость непосредственно от Санатаны Госвами. And then after he arrived in Vrindavan, he searching, and then finally met with the Sanatana Goswami. Оказавшись во Вриндаване, он искал, где это место, в конце концов обнаружил, где живет Санатана Госвами. And then he asked, after he met Sanatana Goswami, asking, "Oh, I got the guidance, direction from Lord Shiva that you can give me the highest benefit, highest mercy. Встретив Санатану Госвами, Please give me." Like that. он сказал, что я получил благословение Господа Шивы, я пришел к тебе, пожалуйста, дай мне самое большое благо. And then he asking, "What I don't have anything, even I don't have place to stay. What I can give to you?" Like that. Санатана Госвами сказал: у меня ничего нет, мне даже места нет, где я могу жить. Что я могу дать тебе? But I'm sure, how can Lord Shiva will cheat me that you have some the real wealth you have like that? Нет, ответил Брахман, Please give me that wealth. потому что я поклонялся Господу Шиве, он заверил меня, что ты можешь дать мне это благо, пожалуйста, дай мне.
Then after some time, oh yes. This morning I went to Yamuna to take bath and fetch water like that. And unfortunately, when I come out and walk, I find my feet touch one big touchstone. Yeah, and that touchstone we call Chintamani. I mean touchstone. Whatever touch, but that touchstone will become gold. Спаршамани. Yeah. And then I strode it and I put in one place there under the soil. And if you like that, you come and find that you can take it like that. И Санатана Госвами сказал, нет, у меня есть кое-что. Я принимал омовение в Ямуне, и так получилось, что я коснулся ногой одного камня, и этот философский камень. And this is На what he, английском называется touchstone, тач, значит, прикосновение. Если прикоснуться к чему-то, это становится золотом. И таким образом я этот камень взял, он мне не нужен, я его закопал там в земле. Но если тебе нужен, ты можешь выкопать и забрать. yeah. Then he go to find it, and after then he find it. And then after some time he thinking, if this really his wealth, why then he's throwing? That means he has another wealth like that. He's very clever. И Браман отправился, нашел этот камень и был очень рад этому, а потом через какое-то время подумал. Если он так поступил с этим богатством, то значит у него что-то есть еще более ценное. And then he came again to Sanatana Goswami and then said, "Oh Maharaj, I get this." Yeah. Вернулся к Санатане Госвами и сказал, But if this really your real wealth, why then you throw it there? я нашел это, но если это на самом деле то самое богатство, то зачем ты его так выбросил? And you ask me to take this. Ты попросил меня это That means забрать. you try to cheat me. Ты хотел обмануть меня. If this really your wealth, so why you throw? That means you have another wealth, Если бы это на самом деле more было valuable than this touchstone. чем-то ценным для тебя, ты бы не дал мне это так. Значит, у тебя что-то есть более ценное, чем этот философский камень. Please give me that wealth, Пожалуйста, дай мне your это real богатство. wealth. Дай мне это настоящее богатство. And then Sanatana Goswami, yes, if you really want that wealth, yeah, then you have to throw this touchstone. И Санатана Госвами сказал, да, если ты хочешь получить настоящее богатство, тебе надо выбросить этот философский камень. Yes, I really want that wealth. Да, я на самом деле хочу. And then he throw that touchstone. Тогда выброси. And yeah, now because you are not anymore attached to this touchstone, now I will give you my real wealth. Поскольку он уже выбросил камень, то поскольку ты не привязан к этому философскому камню, теперь я дам тебе настоящее богатство. Then Sanatana Goswami did give him Japamala Санатана and Госвами дал ему then chanting Hare Джапамалу Krishna. четкий. This is my real wealth. This И научил его Japamala воспевать and Харе Кришну. holy name. Это и есть мое истинное богатство. Джапамала четкий и святое имя. That means he give Krishna. Значит, он дал ему Кришну. Japamala, to chant Hare Krishna, like that. Then by following that, he become pure devotee and go back home to Vasa. Следуя этому, он стал чистым преданным, вернулся домой обратно к Богу. Yeah? You want? Вы хотите? By guidance of Shiva, now you become devotee. Just try to get this wealth, Теперь this Premadana. такое богатство, премадана, богатство любви. Because holy name is not different from Krishna. Потому что святое имя не отлично от Кришны. If we can chanting pure name is not different from Krishna. Вы сможете воспевать That, чистое имя. that Чистое means we имя already Кришны. with Krishna. Как научиться воспевать чистое? How we can learn to chant pure holy name? By association with pure devotees. Благодаря общению с чистым преданным.
Then, because pure devotee always chant a pure name, then Потому что you, чистый can, you преданный also can chant всегда pure name. воспевает святое имя, и вы также сможете воспевать святое имя рядом с ним. No other way. Другого пути нет. По этой причине джапа в России считается намного тяжелее, чем на Бали. That's why in Russia to chant holy name is more difficult than in Bali. Pray. Pray to Krishna. Молитесь, молитесь Кришне. Yeah. If you like to stay Bali, Если вам нравится жить stay in на Бали, Bali, chant, живите на Бали, воспевайте, associating with devotee and общайтесь с chant преданными. holy name. Why go to the difficult place? Зачем отправляться в место, где трудно воспевать? Yeah. Есть еще какие-то вопросы? Да. Ты же. Скажите, пожалуйста, как здесь вот проповедуют? Какая основная проповедь местная? How preaching is going on in Bali? Huh? Going on nicely. Хорошо. Проходит проповедь. But Even we Что, cannot. какой способ, какой What- метод? what- Просад, киртан? what they are doing to preach in Bali? Yeah, before this difficult situation come, we До того, go every house. как трудная ситуация Says пришла. the book distributor start from beginning, Mataji. Матаджи с самого начала развивал распространение Yeah. книг. In earlier time, 80, like that, we go 80-е different island, different Мы ездили на places разные острова, to distribute Bhagavad book, and then просто с книгами Yeah. путешествовали. and then we also visiting different places, different island Мы to give association with the также devotees. сейчас посещаем разные острова, разные центры преданных, даем им, чтобы дать им общение. But even now in this very difficult situation, but still Даже сейчас в этой трудной ситуации все равно devotee more coming, and we can do all program in our temple, no problem. новые преданные приходят, и мы программу проводим в храмах. Always going on. Sadhu Guru continuously came also to Bali. И Give саду association. гуру также в большом количестве приезжают на Бали и дают свое общение. So Bali also is the popular place for the all Sadhu Guru Vaishnava to Бали came. это также любимое место для всех саду гуру и вайшнавов. Maybe next week, next Sunday, Subhak Swami Maharaj will В come. следующее воскресенье Субхак Махарадж Ramesh Swami came also. Рамай приехал Yeah. также. Maybe September or October like that, Haladar Swami will come. Халадар Свами Махарадж приехал. Many devotees, Множество преданных. Guru come. Гуру приезжает сюда. Yeah. So Bali is nice place for Бали to get замечательное место, association. чтобы получать общение с преданными. Please come. Пожалуйста. Stay in Bali. Приходите, живите на Бали. Вы планируете оставаться на Бали? She wants to stay in Bali. These three great soul also came to Bali. Эти трое Yeah. также недавно Yeah. приехали на Бали. Came and stay in Bali. И живут на Бали. He's from Switzerland. Он из Швейцарии. I met him in Я Gadagiri. встретил его в Гадагире, в Арисе, в храме, да, Горган Свами Махарадж, там в детстве проходил. He's Yaros also. Already many years in Bali. Just 2 years back, met us, Встретился с нами 2 года met назад, with Mataji. с Матаджи встретился. She preached Она him ему проповедовала, how to chant like that. воспевать святое имя. And this great sadhu, И этот Паша, Srivas Prabhu, I met him in Gadagiri. он тоже Get association with my god brother, То есть там был президентом храма Шипачи Sripati Tanchana Das Prabhu, our Guru Maharaj, ушел, и мы там познакомились. because he left and then Потому что он ушел, he came to Bali to give me он association. пришел на Бали, чтобы получать мое общение. We are very fortunate. Так что мы очень удачны. I give
I gave correct translation. Yes. Если какие-то еще вопросы, не стесняйтесь. Okay. More? No? Any other question? If not, then we. Di Bali Center Park. Yeah. Сколько храмов на Бали? How many temples in Bali? 7. 7 temple. We have 1, 2, 3, 4 big temples and Четыре other больших храма. center. Many center. Так много центров, да? 7. Yeah. 7 temple. 7 больших. Many Больше. many center Namhata like that. We have. Центров Намахат. Мы все время путешествуем. Very easy to get association here. Так что, если хотите, можете продолжать общение с нами здесь. Nearby here, Jagannath Gauranga Ashram. Yes, So we've now been there. You went there, yeah? Yeah. Yeah. And we are mostly association with Больше in Radharaseshwar. Радхарасешвара. Who is cow there? More close to Там, где Ubud. корова. Yes. one Yeah. or two. There's like a pond. Yes. Yeah, yeah. One and Cow two is there. cow Корова, да. Radharaseshwar, Radha Gopinath. Рада Гопинат. In Gianyar also there are Radha Gianyar Madhava also Ashram есть. in Bitra. Рада Мадхава. In Klungkong is Radha Kunja Bihari. Кунджа Бихари. In Singaraja, there Radha Brindavan Chandra. Сингaraja есть храм Ashram. Рада Вриндаван Чандры. Many. Да, конечно. Я рос здесь, писал. Ну, а также путешествуем, есть много намахата-центров. То есть на территории Бали. Ну, буквально завтра мы едем снова в 2 центра. Even in Singaraja we have 5 Namhata center. У нас 5 намахата-центров только на севере Бали, в Сингараде. More. 6, 7. А так вообще больше гораздо. Плюс везде есть кафешки преданных, где есть базар. Так вообще неплохо. Many Vaishnavas restaurants. Yeah. It's not difficult to be Krishna conscious in Что на Bali. Бали не так трудно быть сознающим Кришну. Many sadhu guru came to Bali. Много It's very саду easy to гуру also to пришло. get association of pure sadhu. Здесь есть возможность получить общение с чистыми саду. Суранан Прабху всегда служил чистым саду. И всегда приглашали Гургавинда Свами Махарадж, Бхакти Сварупа Дамодар Свами, Субхак Свами Махарадж, Супачтан Чандра Прабху, Халадар Свами. Многие. Всегда переводил. Они всегда этим занимались. We have 2 GBC also. У нас 2 GBC еще. One guru, one GBC. Один гуру, Like that. один из них гуру. Both of them already guide us from many years time. Все для нас наставники Yeah. много лет. Almost 45 years continuously Может быть, come уже 45 every year. лет практически. Продолжается все. Nice place, Bali. Так Nice что place. Бали хорошее место, не правда ли? Nice prasada, nice Сад association. хороший, общение хорошее. What is it? Что еще вам нужно? If you really want to become Krishna conscious, На then самом деле хотите стать stay in сознающим, Bali, get живите на association. Бали, получайте общение. And also real Vedic culture in Bali. Yeah. Настоящая ведическая культура только на Бали. Why Bali real Vedic culture? Yeah, because Bali is already many 100,000 of years got connecting with India, with Kalinga. Бали уже 100 тысяч лет, сотни тысяч лет. South связаны с India, Orissa, Цариса, Manipuri, like that. Манипура. All cultures blends in Bali. Вся эта культура
также была на Бали. It's long history. Долгая история. Even in Kalinga, in Orissa also there is Который называют Калинга. every what is they call Purnima on October, Bali Yatra. Бали-ятру проводят. Because in Kalinga, in Orissa, especially in Cuttack, they every year in every Purnima, they boat small ship boat. А в Арисе Yeah. еще Бали-ятра это каждое полнолуние маленький To- кораблик, они To revive their remembrance about how their ancestor Украшают. before they doing by boat. чтобы Yeah, вспомнить, they came to Bali как to их предки отправлялись на to do Бали some trading. и совершали from- там торговлю. From India, they bring Из some Индии они привозили что-то. cloth, Цветы. different thing, and then from Bali they bring some herb. Yeah, То есть Like какие-то that. травы Yeah. привозили с Бали. so we have long connection. Если Bali, везли какие-то. Bali culture and Indian culture is very blend, very Так, nice. индийская, то есть балийская культура, она также, And also Ramayana, Mahabharata is very popular. также Рамайна и culture. Махабхарата очень знаменитая. And here are so many sculptures, Yes, like Arjuna and Ubud, Yeah, here, I think. and then Pasar Rama, with many monkeys. Потому что это место, это и есть more than Индия. India. Bali have Actually, more yes, than it's India. true. I've been in India many times, Yeah. and they have their own. Yeah. India they don't have that. Скульптура разная. Like just come out from airport, it's got that culture and it's there. Из Ага. аэропорта выезжаете, вы сразу видите там все эти And then come out, Bhima is there. скульптуры, там Бима и Пандавы. You see? Everywhere you can find Garuda, Vishnu. Везде Гаруда, Вишну, можете Even now they in Pachatu, there's Garuda, Vishnu, Kanchana, the biggest and the highest. Drinking. Yeah. So this is our culture is like that. Long history. Это долгая история. For the not only Balinese, it was all Indonesia Yeah. before Muslim. Yeah, before Muslim coming, it's all of Indonesia is Hindu. До того, как мусульмане пришли, вся Индонезия Hindu была and Buddhas. индуистской и буддийской также. Sumatra is well known as the center of Buddhism. Суматра больше знаменита буддизмом. Srivijaya, the king. Царь At the time, the Шривиджая, king is Srivijaya. когда был царь Виджая. And they have good connection with Thailand. И они более тесно связаны с Таиландом. This culture is there. Buddhist culture, Hindu culture. Потому что культура здесь есть, индуистская и буддийская культура. А можно... Can I ask another question? Yes, yes, I know. Ну, тоже вот интересует немного местная культура, местные традиции. Хотелось бы вот узнать, почему, например, в местные храмы вообще очень сложно попасть. Ты говоришь, что они к этому очень строго относятся к своим традициям, ритуалам. И видно, что они связаны. Я слышу просто, я живу рядом с храмом, и слышу, как они вызывают духов каких-то. Вот все время интересно, кого они вызывают, кому они делают подношения, то есть и вообще с какой целью они это делают, к чему они стремятся, какая у них цель вообще. I'm interested a little bit in local traditions, local culture, Yeah. and I wonder why very difficult to enter into Balinese temple. I live near Balinese temple and I hear how they worshipping and they inviting some host or someone, I don't know to whom they worship, to whom they offer their oblations. Yeah. So what is it? Yeah. In Bali, because they got many different influence of Hindu culture also. Бали получил влияние очень много разных ветвей индуистской культуры.
So in different temple, they mostly they worship different В разных demigod, храмах они будут поклоняться разным полубогам, spirit, разным духам. like that. Or then they create also different object of worship like barong, rangda. Они создают еще какие-то свои объекты поклонения. Because Bali is also mixed, even the same Hindu, that's mixed between Хотя это хинду, но different. Because in Hindu also is very rich with the different culture, different worshipping different demigod, according to their what their desires, what their человек согласно своим желаниям what is the поклоняется разным полубогам. destination of life, like that. В зависимости от ситуации в своей жизни. But they don't know who is the Supreme Lord. They call Sangyang Vidi. The Supreme Lord means Sangyang Vidi. Sangya, Sangyang Vidi. That is a Balinese word. они называют Верховного Господа Сандья Види. Sangyang Vidi. Like that means the Supreme Lord is. Sangyam, Sanghyang. Sanghya, Yang. Sanghya. Sangyang Vidi Vasa. They call like that. Mean the Supreme Lord. That means they accept Supreme Personality of Godhead. They not until now they not yet understand Пока до сих пор они еще не поняли, Supreme Lord has a что Верховный Господь personal form. это личность, у которой есть личная форма. Because long time under the influence of Mayavad Под philosophy. влиянием философии Майявады. Шанкарачарья. Yeah. Mostly they in Bali or in Hindu Indonesia they worship Shiva mostly. They're thinking that Shiva is the highest. Шиве, и они думают, что Шива это самый верховный. Yeah. They read Shiva Puranas. They have different Purana У also. них свои Пураны. Много разных Пуранов. Yeah. But Bhagavad Purana is not yet, they not understand it. Но Бхагават Пурану Only они among так the еще devotees. не поняли. Только преданные понимают Бхагавата Пурану, Шримад Бхагаватам. А это правда, что они приносят в жертву корову? Is it true that they sometimes can offer cow meat? That is for, we call Macharu. Charu means to give oblation to lower spirit like that. Это называется мачару. Yeah, sometimes Приносят подношения they низким духом. sometimes they different animal they sacrificing. Разные мясо животных они приносят Especially жертву. every year Каждый год. and then every 10 years like that. 100 years in Busake in our central temple, they have the very big sacrifice there. Есть у нас where? Busake temple. Да, то есть там есть много-много жертвоприношений там проводится. В главном буддийском храме Висаки. The biggest temple in Bali. You been there? Самый большой Not yet. храм на Бали. Вы были там? Yeah, should come there to see. Вы должны приехать туда посмотреть. So now prasadam is Да, ready, пришло please. время просада, пожалуйста. Yeah. Okay, stop this record. Jai Shipad Sundarananda. Shila Gurudev ki jai, Shila Prabhupada ki jai. Hari Bol. Мадхава Прия, Вибхуджи Прабhu, Такур Харидас Прабhu. Такур Харидас Прабhu. Oh, yeah?
Okay, we can. Sadam. Mahaprasade Govinde. Mahaprasada Govinde. Namo Brahmani Vaishnave. Namo Brahmani Vaishnava. Ya, Swapa Punya Vatam Rajan. Swapa Punya Vatam Rajan. Vishvasane Vijayate. Vishvasane Vijayate. Sharira Renidya. Sharira Vidurja. Yadendriya Taika. Jodendriya Tahika. Vipili Vishaya Sagare.